пацан. Давай без лишнего назора, просто сразись со мной. Что? А? Ты извиняй, Маки, что так внезапно? Ну почему? А чё, бля, причин должно быть. Ну, по-моему, это слишком внезапно, Шиба. У нас нет причин биться. Ёпты. Это необычайный боец, самый сильный в мире юноши. Это был последний раз, когда ты наносишь удар, а я контратакую так, чтобы не ранить тебя. Ты еще сучара, кто тебя просил сдерживаться, да? Ёпт, он ужасно силен, крепкий орешек.